шла в третий окружной суд, хотя они тут пишут, что Аржингизовский. У меня сегодня админка пытается мне хулиганку пришить по 173-й. На сколько там На 16,00. Подождем, как они лапшу на уши опять будут вешать. И хочу сразу сказать, что с делом у меня не было ознакомлено. Они там стряпают. Хочу сказать одно, что а, сроки одних все пропустили. А, прошло более трех месяцев. <свес> Честно, я от них уже устала. Они мне уже должны, просто должны зарплату отпускные, от, от, отпускные чтобы хватило денег, слетать на Бали. <свес> Потому что моя нервная система уже находится на грани. Прямо прямом смысле этого слова. Да, это точно, как на работу. К себе хожу, занимаюсь любимым делом. Да, кстати, сегодня покупатели э, говорили, чтобы мы работали в субботу-воскресенье. Мы эту субботу-воскресенье не работали. Ну, хотя бы, чтобы сила оставалась полночи, сидишь в бункере, а потом не спишь. Ну, там, что там, пару часов, да, грубо говоря. А потом же надо еще поставить тесто, чтобы печь. Так, я отключила Bluetooth. Да, отключила, чтобы было слышно. Когда они оставят меня в покое? Наверное, никогда, потому что я молчать я не собираюсь. Я же пытаюсь заставить, чтобы они працювали, а они не хотят. Они хотят только денег и все. Посмотрим, что будет сегодня втирать. Все прекрасно помнят ситуацию за 8 мая, да, где сотрудниками в черной форме было нападение на живую женщину. насили, на меня напали, затащили в бусик, а потом еще написали злостные покора. Какая-то же будет злостная покора, когда они сами напали. Кто-то пишет. Здравствуйте, могу выслать кусочки, кусочки мертвечины, чтобы наводить порчу. Работаю в морге, могу по почте отправить. Нет, спасибо, я этим не занимаюсь. Я этим не занимаюсь, смерти я не желаю, а желаю именно народного трибунала. Не, ну кому положено будет, ну что ж поделаешь, решение принимаю а именно положено тем, кто продавал украинский народ, кто избивал украинский народ. Вы же все прекрасно видите, да, что люди, которые хотели сбежать с республики Украины, тонули в реке, а кто-то решил с этого держать прикол. Это, начнем, это возьмем квартал 95, где Кашевой кашевой, именно смеется с людей, которые тонут. Напомню за кашевого, что много лет назад в городе Запорожье он очень любил играть в карты, и тогда в республи... ну, в городе Запорожье он очудил. Вписались, я так поняла, какие-то люди, то еле-еле он отказался от этой ситуации. Если кашевой об этом забыл, то пусть он вспомнит. Я хочу сказать, чтобы, чтобы, у них все бабки, которые они наворовали у людей, чтобы у них все забрали. Я хочу еще больше сказать. Я сегодня разговаривала со следователем по поводу того, что творится в, респуг... в городе Запорожье, да, в республике Украина. Как же выезжать? Он что вы ребенка можете вывести, только для этого мне надо будет вернуться, обратиться в апелляционный суд. Завтра хочу поехать в апелляционный суд вместе с обращением именно головой и Деда Дашевой, Дадашевой, чтобы она дала разъяснение. Или добро, или отказ. Мы здесь. Мы здесь. А, Марина, я вам хочу сказать одно, что вы же помните, да, что они приняли только закон для себя, ну, естественно, значимый, о том, что они могут выезжать, а именно судьи, это которые будут драпать вместе с ментами, которые сбивали людей, ловили людей, и вместе с судовой охороной, которые тоже любят драться. Бить. Кстати, если вы помните ситуацию, которая произошла в апелляционном суде, где сотрудникам службовой охороны был напад, было нападение на малолетнего ребенка, ребенку 4 года, ребенок инвалид, и нападение на женщину было. Свидетелей очень много, слава богу, открыто уголовное дело. Посмотрим, что будет дальше. 15.48, у нас осталось 12 минут. Велики болики. Я надеюсь, что Запорожье все-таки оставит в покое, потому что я хочу жить в своем городе. И в городе Запорожье, в Республика Украина. Ну, я хочу сказать вам одно, что вы помните все за Покровск, да, когда в Покровске начались боевые действия, сразу смылись, а людей гражданских бросили, в прямом смысле этого слова. Знаешь, что выезд из Покровска, с человека берут, это люди сами говорят, это говорю не я, люди, значит, с человека 10 тысяч гривен, а за животное, если у тебя есть животное, чтобы тоже его вывести, стоит 1 тысяча гривен, и берут, это же якобы Украинцы. Ну представьте, то есть у человека нет автотранспорта, да, и он за то, чтобы выехать, еще должен заплатить. такие вот дела. напоминаю про ту рептилию которая делала нам продление которая взяла взятку запорожской областной прокуратуры 40 тысяч долларов я думаю что берет не только она я предполагаю что берет вся запорожская областная прокуратура Потому что, судя по, те, по тому, на каких тачках они ездят, а взяла она за что, чтобы закрыть уголовное дело. По какой статье, не знаю, они не писали. Нет, там как раз баблой берут. Берут с людей свои же, берут у своих, грубо говоря. Если у тебя нет денег, ты остаешься в опасности. Ну, как можно было сбежать, да, и оставить, бросить людей, я, если честно, этого не понимаю. Руслан, я не, я не знаю, за что стал Майдан, меня лично на Майдане не было. Ну, судя по людям, которые там присутствовали, да, которые были очевидцами, там был полный беспредел. Ну и понятно, что много там было проплаченных. Кто кому платил, тоже не знаю. Мне, в принципе, я была совсем в другом месте. Я была с ребенком в больнице. Это был 14 год. Ну, как пишут люди. Я, кстати, вже відправила звернення про ознаки вчинення злочину генеральному прокурору. Руслан, з чого я згадувалася з результатами? Якими? Причому тут хто біжить від своїх? От кого своїх? Що ви маєте в виду? Я не углублялась, а кто проплачивал мандан. Мне, если честно, я лично не видела ведомости. А, вы за это имеете в виду. Причем здесь я согласна. Согласна, это скорее всего вы. Ну, Надежда, я вам отвечу через резерв плюс. Вы, наверное, видели решение, да, решение судьи, судебное решение о том, что резерв плюс ну, это пустышка. Это говорю не я, еще раз говорю, а это говорит именно решение. Судебное решение, плюс об этом говорят адвокаты. Бабурки, привет, поэтому людей разводят и плохо. Осталось 7 минут. Но сейчас идет у нас э, сирена, да, у нас загроза. Посмотрим. Что будет. Ну, Оксана, может быть и так, но хочу сказать, что э, людей обманывают, людей вводят. Жачка, а вам известно, что Федоров и Зеленский подписал в Америке постройку завода Крабов в Запорожье? Нет, неизвестно. Если честно, неизвестно. Слушайте, вы, Анти, ошиблись каналом. Ну, хочу сказать, что э, я, допустим, этих упырей не боюсь. Никаких вообще, от слова совсем. Э, но 16.00. Идем на заседание. Еще ничего не поменялось. Угу. Сейчас подождите, я не убежу. забирай, что? то кабинет. Ну, а а, а чем он такой великий? Я, я, я. А что у вас столы грязные? А? Ну знаю. вот, смотрите, вот я снимаю вот они. И полностью причем он... Смотрите, столы грязные. И, кстати, паутина. Я сейчас ее сниму. Ее, кстати, видно очень хорошо. Да, Потом скажут... Да. Ребят, вы сами все видите, да, что столы грязные. Это говорит о том, что им плевать на людей. Кстати, тут хоть... Э, Коричневого цвета не <Shit. с şeyi umas> сейчас Сейчас засанем эту книжку, мышку. Нет, я не в мусарке, я нахожусь в э э э -э этот, скажите, мне, э э -э Вообще, третий окружной суд. Доброго дня. Согласно 34 статьи Конституции, я буду вести видеопротокол. Прошу тебя. А скажите, пожалуйста, я не могу присесть, у вас полностью столы грязные, стулья, почему-то. Через... И вот смотрите, полностью паутина, вот полностью. Я дело в том, что нахожусь в светлом костюме, и придется мне постоять. А у меня проблемы с опорной двигательной системой есть с собой документы справа в том, что нас работают, все дня а можно от, пригласить вас вот все полностью в паутине, я не знаю и вот столы полностью грязные я уже успела зафиксировать, волосы тоже на стульях и я светлый костюм, я покупаю за властные кошты взяток не беру коррупцией не занимаюсь, поэтому все, все, мы поведомим керевнику она займется прошу Присисти, я не могу и стоять особо, я же говорю, что у меня проблемы... Мы с реализации, а вы скорстались таким чином... Нет, подождите, вы меня оставляете. Я вам официально заявляю, что я являюсь инвалидом, и у меня проблемы с опорно-двигательной системой. Мне надо присесть, а я не могу присесть, вам но тут все грязно. Хочется Мне хочется, ну, вообще, если честно, на чистом посидеть. Ну, на чистом хочется посидеть. Вам ну, я зверна, и... Я, я зверна, буду, звертаюсь за допомогу. Не пожелось, не ну, хорошо. А скажите, пожалуйста, а я так понимаю, я, во-первых, хочу заявить о том, что я не знакомлена с делом. Почекайте, давайте мы выйдем в процесс, и суд надаст вам слово, потому что вы сейчас... Суд хочет... не может надать мне слово, потому что я от рождения живая, свободная людина, В в Україні є свобода слова. Рот мені закривати ніхто нібудь ніколи, будь то адміністративне, у головне діло, чи що якоїсь. Я є вільний чоловік. Я жива жінка, а чому жива я? Тому що Анджело не безразлично те, що відбувається в Республіка Україна. Добре, я теж жива людина зараз не тут в троні, тому я починаю так, що <реш> це добре, дякую. Маю право на свободу слова, тому я оголошую про те, що до суду надійшла справа про адміністративне правопорушення, відношення Фукадубіна Анжели Ростени, яка за даним протоколом обвинувачується у скоєнні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 173 Кодексу України про адміністративне правопорушення України і надійшов такий матеріал. Згідно протоколу автоматизованого розподілу справи, цей матеріал надійшов до суду Соборів Си Петрівне, всі документи є. Тому до залу суду зайшла людина. Ну, згідно всіх цих, цих документів раніше встановлювалася особа. ваша. у вас є паспорт? Чи документи? я не є особа? Я не є особа. Я є коріно. Я родилася тут. Тут жили мої родственники. Я ж виросла в Республіку Україна, це власне п'ята Конституції України і Республіка. До ваших слів, де це може бути записано? А де зазначено, що я фізична особа? Як якщо я народилася людина? Це зазначено. 69 стаття Конституції народне виявлення. Це зазначено. Стаття 6 – загальна декларація прав людини та стаття 16 – міжнародного пакту про громадянське політичне право. Ви відлікуєте свій вік, коли ви народилися? Я живу у вічно перерож... перерождаюся. Зхідно матеріалів справи зазначено, що народилася покатупина Анжела Ростемірна 24 січня 1985 року народження і проживає за адресою вулиця Возз'єднання в місті Запоріжжя воз'єднання України. 10, квартира 8, за вчинення адміністративного. Дата народження де зареєстрована. Хочу зазначити, тому що я була виписана, що или в 2018 или в 2019 году у меня было на место жительства. О чем, когда ко Вы мне можете пришли... Суд, увидели, проживаете. Смотрите, о том, что там они писали этот адрес, у меня есть видеопротокол, когда ко мне пришли кошмары, трое сотрудников полиции ко мне на работу, где я работаю. И я им поведомляла, что я давным-давно переписалась, давным очень давным-давно. И в документах, в документ, в доку, ну, я им мало того, что говорила, и это есть во многих документах. Почему они все-таки зазначили всю самоадресу, но это вопрос не до них. Это самое не до то, где и вы не. Они, конечно, знают, где я не только проживаю, а где я перепрописалась. Почему-то я знаю, ГУНП знает, административный, ой, апелляционный суд знает, следчий судья Гашук, Стеценка и остальные Аполлонова все знают. А вот Рожденики родил? Почему-то а не знаете, знаю. А вы можете поведомить, где вы фактически проживаете? Фактическое место проживания, а улица... Я потом, э, можно, напишу, чтобы это было не в прямом эфире, потому Но, что... Вы имеете на это право. Угу. Транслируется, э, онлайн ведется съемка. Отже, э, я хочу вам э, поведомить... Про те, ну, по-первых, процессуальные права и обовязки вам подъяснить. Я потом поведу. Угу. Короткий зміст роз'яснюється процесуальні права та обов'язки. Ви маєте право знати про день час розгляду даного адміністративного права, матеріалу, справи про адміністративне правопорушення, приймати участь у судовому засіданні, надавати свої пояснення з приводу тих обставин, які викладені в цьому протоколі про адміністративне правопорушення. Маєте право заявляти клопотання в суді, оскаржувати рішення суду. Ви ну, маєте право дійсно знайомитися з матеріалами, які містяться в матеріалах, робити з них копії, фотокопії з документів. Це безплатна снимати. услуга. Так, це, це не услуга, ми не сервіс. <реш> це <реш> процесуальні <реш> права, що ви маєте робити в, в суді з приводу того, що відносно вас порушена справа про адміністративне правопорушення. Тобто маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них видії, копії з документів. Цієї справи отримувати правову допомогу, якщо вам це потрібно mm -hmm. оскаржувати постанову суду, ну, рішення суду, формі постанови по даній категорії справ. к вам зайшла іменно постанова, да? так? Правильно понимаєте? Так, так. Ну зайшла поста протокол. А протокол якого а числа? Скажіть, пожалуйста, про просто... я вам зараз все mm -hmm. розкажу, mm -hmm. все розкажу. Ось судом ці матеріали були вивчені. Сьогодні до розгляду. вас е, повідомили про день час слухання справи, ви прибули в зал судових засідань. Це добре, але хочеться вам зазначити про те, що ці е, обставини в протоколі викладені ще за 8 травня 2024 року. тому суд, вивчивши всі документи, вважає за таке, що в даному випадку сплили всі строки притягнені. До відповідальності, це згідно статті 38 Кодексу України про адміністративне правопорушення. І якщо строки сплили, то поза межами всіх строків uh -huh. ми не повноважні досліджувати докази, по суті, щоб ви не давали свої пояснення uh -huh. з приводу цієї пригоди. І взагалі, отже, строки закінчені, тому справа слухання закривається. Скажите, пожалуйста, что мне делать в отношении полиции, которые я открыла ФОП, у меня вторая группа? я есть инвалид, и я воспитываю ребенка одна, согласно 135-го статья Семейного кодекса. Они постоянно меня туртуют. Они приходят и туртуют, чтобы, ну, покупатели, слава Богу, у меня адекватные, да, они постоянно этим занимаются. Своими звонками, своими вот этими. Хотя я им говорила, что в строки все пропустили, они все равно пришли. Они же открывали по этому делу 185-ю, я выиграла, потом они открывали уголовное дело за недонадобие, доказательства не закрыли. Потом 173-ю. Вы же понимаете, я надо возвратиться за допомогу, да? Вы, э, так как вы есть Сверхъединственная права, Салас, статья 8. Да? Вас, разуми, Что а мне делать в этой ситуации? Угу. Суд, здесь и право, правосудие, и все. Поэтому вы имеете право получить юридическую консультацию. Кроме того, все ж, всем известно, вы поступили в юридический институт. Мы, <laughs> кстати, вместо того, чтобы читаете, у меня сегодня два прекрасных была. Они, вы сами... Две прекрасные лекции, криминология, криминалистика. Меня проще, как сказал Минаев, на втором курсе не велось. А ее добавили, начали вести. Кстати, очень классный предмет, мне очень нравится. Вы можете такую э, допомогу юридичную, сама разбирайтесь Если нет, то можете вы э, правовую допомогу шляхом консультації адвоката? К сожалению, приказ по адвокату по городу Запорожжя в отношении громады, в отношении Анжелы Русимовны, приказ не помогать. Поэтому а мне не пришлось... Не я, под... не я не Ну, я вам кажу, я... Не я не маю приказу, наказу, адвокату. Ну, это было устно. Это было устно, нет, но ну, я говорю, как оно есть, поэтому я сильно, в принципе, не переживаю. Нет, один мне, конечно, предложил помощь за 7 тысяч долларов, аж с Киева позвонил, я вам скидку сделала. Я говорю, спасибо, но я как-то обойдусь. А скажите, пожалуйста, а могу я сегодня скороченное решение отримати? Чому ще рішення по згідно е, кодексу про адміністративне правопорушення ми не можемо виносити, скажіть мені, будь ласка, стукнути розвитину частину. Ага, це тому що адмін. Так. Да, угу. Тільки повний текст, давайте ми ну, завтра велить вам повний текст. Я можу подати і зразу з заявленням, да, щоб я його сьогодні не писала, а підготувала, да. да? А подави волож там на березовно село через 10 днів, то uh -huh. я ще вам буду видавати тільки письмовою печаткою. Я тогда подожду 10 сьогодні. 10 Но рабочих 2, дней, правильно? 10, на 11. Угу. На, на 11 рабочих дней? Календарный. календарный. Да. Угу. Суббота и неделя входят. И угу. календарный... То есть административно входит, а уголовное нет? Если выруб 30 дней, теж угу. то тоже календарный. Все календарное. Спасибо выучили, огромное. Когда наберете законную силу, получите копию постановки угу. с печаткой, что набрала законную силу. Побачить, да, я спасибо я... огромное. Всему. Всего доброго. Спасибо. Спасибо. Все, ребят, это было очень. Ребят, это второе по административке, по сто семьдесят третьей которая, в принципе, как говорится, я выиграла. Всем спасибо за поддержку, я очень довольна. Слушай, а иди нахер со своим мова. Ты поди ребятам расскажи. Ты уже меня так задолбал со своим мова. На, который, на каком языке я хочу, на таком разговариваю. Скоро вообще подтяну свой татарский. Буду разговаривать только на татарском. Понятно? Спасибо, Сереж Барский. Так, ребят, кто хочет поддержать мой канал, в описании канала есть карточка. Мне, в принципе, финансовая помощь не помешает. Потому что разъезды, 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 еще раз разъезды. Э, я буду, в принципе, не против. Хейтеров прошу, гадостей не писать. Всем хорошего дня. О, Тарас Пидора. Ну, ты понял, кто ты, да? Э, всем хорошего дня. Пошла я э, заберу сливы, я сегодня купила. Завтра хочу сделать... Э, сегодня была постоянная покупательница, которая нравится чизкейк со сливой. И он идет с песочного теста, и он идет с творожного крема. Там творожный крем идет и сливки. Э, с тыквой очень нравится. Идет тыква, натуральный мед и орех. Поэтому пошла, заберу то, что я купила себе на киоск и иду домой. Поэтому я сегодня молодец. И молодец вместе с вами.